Вирусные видео. Что нам теперь делать? Мы приемные. Давай, котик, у меня еще осталась капля терпения. Ну а потом посмотрим, что с тобой сделаю. Стрижка сегодня будет бесплатно. Я еще учусь. Я только в первом классе, еще учиться 11 лет, а потом университет. Стой, что ты делаешь? Там макарошки с половиной котлеты. Это мое. О мой бог, какая огромная печенька. Это ж сколько я ее есть буду. Погоди-ка, ты что, еще не поставил лайк и не подписался?